эти деньги в какую-нибудь хрень, типа сундука, там, да. <плес> да. Я вложу эти деньги, а, -а. ну, не деньги, а хрени. Золото, короче, вот. Золотишка мое. А так, я думаю что нам хватит. И... Ой, мама. Я думаю, что я сейчас упаду. Такая, знаете, <сос��> роюсь э, под самой себя и сейчас падаю. Э, это очень красиво. <с��> очень эстетично. Э, мои глаза просто, не знаю, запотели от такой эстетики. что сказала? Короче, типа у меня аж слезка потекла. Это было так красиво. Ох. Ладно. Нам нужна вот та хрень. Я хотела сначала просто кинуть, типа, это золото, типа, а мне не нужна ваше золото, такая богатая. Вот, но я же, вы же знаете... О, ты что делаешь? Моя бабушка тебя бы четвертовала и съела бы заживо. Вы посмотри, какая наглость, как ты вообще выбралась? Ты перегрызла провод? Чтобы тебя током ударил. А, блин, это же просто привязка. Нужно пустить сюда ток. Им под землю. Чтобы они когда выходили, короче, их било током. Я не живодер просто. Блин. Вот, все будете сидеть под забором. Под забором. Ладно, у меня типа шутка сейчас была. Я такая красоточка. И должна сейчас быть буду сюда залезть, потому что, блин, я по-другому то залезть туда я не смогу. <м Stanley> <rivers> <тит о concerned dinheiro> Попал. А вот здесь все должно быть золотом. Ну, просто вместо окон золото. Типа я слишком богатая. Перед глазами нет золота, не ваш там. Смертные земли. Не знаю. Я чувствую себя богом посмотреть только. офига фига, вы о -хо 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 -хо! Всем привет, с вами Диана Исакиус. Иисус. Как? А нет, Бог, его же не Иисус звали. А... Ладно, я запуталась. Короче, это все должно быть золотом и блеском одето. Ну давайте уже, че как... А, нет! Бог упал на землю и начал Прыгать. Ой, это было больно. Что делаешь, а? Потому что она будет меня защищать, поэтому сейчас я... Собственно, это золото. Нужно сделать, типа, сундук, типа, табличку к этому сундуку, чтобы не забыть, типа, там, золото мое Вот. И сейчас мне нужны один сундук и... Шесть штук дерева, ну, кубиков которых я буду крафтить свою табличку. Вот. И еще мне нужны палки. И, видимо, у меня нет дерева. Я хотела, типа, пошутить. И, типа, вы должны оценить мою шутку. Ладно. Типа спойлер. Маленький. Вот. Все. Красавчик вообще. Э, Берем березку. Березка! Березка! Вот. Табличечка. Сейчас мы ставим, мы выходим на улицу, во-первых, и <laughs> сначала нужно выйти поставить свой бундук. и уже вечер, потому что Диана такая медленная. Да. Вот. Меня, наверное, не знаю, убьют за то, что я такая медленная. Итак, <laughs> э? ме ми Идеально. И вот сюда мы складываем наше золото. Это наш маленький вклад в форме пирамиды. Вот. Это великолепно. Все, и можно уходить, наверное. Да. Надеюсь, что э, когда я приду, мне тут больше золота, и оно никогда не пропадет. Э -э. Поработай головой, чтобы купить свои мечты. Все вокруг решает кэш, все остальное панты. Это панты, это, это панты, это панты, это, это, это панты. Сосед построил себе дачу и воткнул забор, А я пошел и купил новый арендодатор. Я жарю по садовому, высаживая чик Сосед на даче с пацанами жарит шашлык Мне часто говорят, что надо быть поскромнее В нашей стране поскромнее надо быть геем И пусть осудят люди консервативный взгляд Я рад, что Путин вел запрет на гей-парад Я чистый феномен, как снег на Ямайке Прямо из спортзала к президенту в майке Новая Огарева, пикник на лужайке Посты в инстаграм набирают лайки Говорят, богатство шепчет, деньги кричат Когда я я кричу, завистники молчат, будто стоп кадр, молчание ягнят, вложил 50, вернул 100 назад. Это это водит старый форт Я обновляю Facebook, когда сажусь на борт Типа послушай, эй, зачем тебе твой форт? Давай со мной на юг, девчата в самолет Машина без пробега, Абрамович рэп Подкидываю крышу, она снимает вверх Она не влюблена, ее влечет успех Запретный плод, сладок не для всех Я как в конце 90-х, я новый русский от рэпа Хотя я в общем не русский, ладно, не будем об этом Я заработал свой кэш, слагая рифмы в куплеты Пока ты честно стремился стать а Поэтому, и знаешь, уже сейчас мне наплевать на респект. И Меня волнует семья. Кидаю чеки в конверты. Ты знаешь, понт обоснован. Могу позволить себе. Мажоры сели на жопу. Увидимся в Сан-Тропе. Это это это, это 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 панты, Не смотри, где я лучше, смотри, где. работы головой, чтобы купить свои мечты. Все вокруг решает, кэш все остальное панты. Это <со> панты, это это панты, это панты, это панты, это панты, это это панты. Смотри, где я лучше, смотри, где ты. Сосед построил себе дачу и воткнул забор. А я пошел и купил новый адвентадор. Я жарю по садовому, высаживаю Чик. Сосед на даче с пацанами жарит шашлык. Мне часто говорят, что надо быть поскромнее. В нашей стране поскромнее надо быть геем. И пусть осудят люди. Консервативный взгляд. Я рад, что Путин вел запрет. На гей-парад. Я чистый феномен, как снег на ямайке. Прямо из спортзала. К президенту в майке. Новая огорева, пикник на луджайке. Instagram. Набирают лайки, говорят, богатство, шепчет, деньги кричат, когда я кричу, завистники молчат. Будто стоп кадр, молчание ягнят, вложил пятьдесят, вернул сто назад. Это панты, это панты, это панты, это панты, это панты, это, это панты. Не смотри, где я лучше смотри. Кирберг водит старый форт Я обновляю Facebook, когда сажусь на борт Типа послушай, эй, зачем тебе твой форт? Давай со мной на юг, девчата в самолет Машина без пробега, Абрамович рэп Подкидываю крышу, она снимает верх Она не влюблена, ее влечет успех Запретный плод, сладок не для всех Я как в конце 90-х, я новый русский от рэпа Хотя я в общем не русский, ладно, не будем об этом Я заработал свой кэш, слагая рифмы в куплеты пока